Команда из 5 друзей возит грузы всех быстрей. Разноцветных паровозов в этом мире нет нигде. Вместе делают всегда очень важные дела. Только роль у всех своя, Илья и его друзья. Илья главный озорник, Чарли забавный и шутник, Тергус самый старый, Бенгри самый сильный и большой гигант. Он их старший брат. Команда из 5 друзей возит грузы всех быстрей. Разноцветных паровозов в этом мире нет нигде. Вместе делают всегда очень важные дела. Только роль у всех своя, Илья и его друзья. Грустная история Бенгри. Версия 2.0. Внимание! Для аккаунтов Поезд Харви и Амирхастер тут есть ваши отсылочки. А точнее ваши персонажи. Поэтому, если... извините меня за то, что я ваших персонажей использовал. Это был обычный день на острове Даусворд. Бенгри, как обычно, сидел в своем депо и ворчал о том, какие паровозы надоедливые, особенно с ним. Но вдруг к нему подошел контролер станции. Так, Бенгри, ты должен забрать из грузовой станции один состав. Но будь осторожен. Ты должен отвезти его ночью. Илья тоже. Вы будете их по одной линии. И главное, не едь очень быстро, ведь ты в него можешь на полном ходу врезаться. Главное, не спи ночью. Ясно? Да понял, я понял, сказал Бенгри и снова начал ворчать на других паровозов. Когда наступила ночь, Бенгри почти засыпал. Из-за этого он толком ничего не видел. Машинист только разогрел его котел, а Бенгри до сих пор ехал в ванну. Машинист не помнил, что он должен был забрать грузовой состав. И Бенгри ему сказал: да помню, я помню. И вообще зачем эти красные... Зачем мне эти вообще красные фонари, они наоборот разбудили сильнее, блин. Лучше бы белые были, как будто ночь. И на грузовой станции он увидел нового покрашенного Илью. О, привет, Бенгри, вижу, ты тоже вялый. А то сейчас все вялые немного, но я их развеселил. Да заткнись ты, давай уже езжай первым. Я тебе все это время ждал, пока ты отправишься в путь. Надо быть уже быстрее задолбал. Пока уж подожду его. Ладно, ты сам за себя решил. Если что, смотри, не врежься меня. У меня тут моя любимая уточка. И со своим прекрасным свистком уже поехал в путь. Илья проехал мимо большого гиганта, Джека, а также Адама Сарая. Когда он проехал в станцию Кнайпсфорд, он понял, что у него заканчивается уголь. Из-за этого он сказал, что машинист в него насыпал вольского угля. Илья поехал очень быстро. Он ехал очень быстро. Вагоны дрожали от скорости. Тормозной вагон нажимал случайно на тормоза из-за его скорости. А сам Илья потихоньку терялся угол. Он ехал очень быстро.
Он был скоростным поездом, не занимались осыпанием Вольской уголь. Поэтому у него есть свои собственные экспресс-вагоны. Его рассыпают Вольской уголь, из-за этого он разгоняется до 110 км в час. Когда он уже ехал очень быстро, когда уже начинали Илья его толком не заметил, а только уточка, которая крякнула ему. Кря. Он ехал очень быстро. Но так, что он доехал до станции Ласка. Он проехал мимо фары, который ждал пассажиров. У него была ночная смена. Но у Ильи резко закончился уголь. Но Вольского угля оставалось совсем как на ладони. Поэтому остатки Вольский уголь насыпали, и Илья пытался доехать до места назначения. Он ехал как мог. Но его уголь заканчивался. Из-за этого его скорость упала. Но когда скорость начала падать, перед ним оказался холм, который ускорил самого Илью. Илья остановился прямо возле поворота. И он сказал: «Ах, надеюсь, в меня никто не врежется. Это странно, что я остановился. Ведь у меня угля было много, потому что по дороге высыпался какой-то уголь. Ладно, буду ждать помощи, чтобы насыпали мне уголь». У Бенгли перестал работать один фонарь. Вот черт. Машинист, у тебя остались запасные фонари для меня? Нет, в Бенгли не остались. Я один фонарь отдал Илье. А, чё? Когда я Илью найду, я его прибью. Но Бенгли уже начал отправляться в путь. Но из-за веса состава и серьезных вагонов он потеряет вскоре тормоза и станет не грузовым поездом, а бомбопоездом. Вскоре в кабину к машинисту села птичка, и Бенгли обрадовался, потому что он любил птиц и животных. Какая же эта птичка все-таки прекрасная. Ладно, дальше ехать.
Вскоре семафор повернулся красным, но было слишком поздно. Ехал по первой линии, где ехал Илья. Бенгри способом езды, а именно экспресс. Он иногда там возит и грузовые, и экспресс-вагоны. Из-за этого его называют серебряной стрелой, так как его скорость была 130 км в час. Но эта скорость обернется против него в скором времени. И он всегда любил свистеть в свой прекрасный свисток. Он всегда любил свой свисток. Особенно, когда машинист любит им свистеть дважды. И иногда выходил такой звук. Но на кочке. И когда он проезжал Амирхастерное поле, он увидел Амирхастерное. И как быть на месте старого Эдварда? Я знаю, что это плохо. И он проехал мимо старого Амирхастера. Но вскоре птичка улетела, и, оказывается, она сходила в туалет в кабине. Чёртова птица! Не снова отмывать все это. Ладно, у меня рабочие. У меня все рабочие моют. Чего я не должен себя мыть? Сейчас состав отвезу и на мойку поеду. Хотя он не работает. Когда он проезжал мимо Харви, он сказал ему: слышится, бля, красный. Давай быстрее работай, как я пусть будет. Но он не стал говорить Бенгри, а сказал тогда, когда они поехали по точной линии Ильи. Бенгри, тут такое дело, тормоз оторвало. В смысле? Тормоз оторвало. В смысле тормоз оторвало? О, нет. Помогите! Илья с дороги! После такой серьезной аварии Бенгри полностью разломало. Машинист его окончательно погиб, а тормозной вагон Ильи полностью был сломан, а там был один человек, и Бенгри его окончательно убил, а также сломал материал, который Илья вез. Илья сказал: я поехал за помощью, Бенгри, извини меня. Давай быстрее, по-моему, не поплохело. Бенгри заменял большой гигант, и большому гиганту было очень тяжело работать, так как у него работа была и так тяжелая, а именно экспресс-составы, так еще и возили составы Бенгри. Но вскоре Бенгри удалось починить. Ему установили новые тормоза, а также улучшили котел, чтобы уложить обычный большой уголь и уэльский. И после этого Бенгри стал бояться любых сломавшихся. Из-за этого Бенгри стал бояться любых аварий. А также боялся за то, что его сдадут на металлолом. Конец серии. Грустная история Бенгри 2.0.